Какое же число? Леха. Сейчас я Прадика приближу. Прадик весь прям. Уже пиздец. На коленях приехал. Подушки сдулись. Вот только стоит. Вся заметена. Че это на Лагусе, блядь? Менжует, ехать или нет, да? Дальнобой охуевает. А? Видишь, у них подкладочки такие рифленые. Называется «Пиздец подкрался незаметно». Стихия бушует. Шелька стоит.